Всем привет! С вами опять канал Дон Градус и еже с ними одноименная организация. Чтобы вы не забывали, мы занимаемся не только банями, но также и каминами. Хотим представить камин, как я говорил в предыдущем видео. Это не все еще в объекте, на объекте в Песчанокопском, на Черкасском тракте, то есть в основном здании. То есть тут новый корпус построен, базы отдыха. Мы здесь поставили каминную топку чугунную фирмы Invicta, модель Laudel называется, 700-я она. Вот, с готовой облицовкой из мрамора и песчаника, то есть смотрится она очень красиво, сюда она прям встраивается хорошо. Творческий беспорядок, ребята только закончили недавно, буквально здесь еще стойкий запах краски стоит, ну и еще ничего не убрано, то есть камин проверяли, сейчас мы его растапливать не будем, проверяли его просто неоднократно, потому что мы его уже сделали на самом деле в августе, а чтобы вы понимали, сейчас ноябрь, середина, вот. Погода на улице, конечно, солнечная, но ветреная, вот, и просто так сейчас растапливать здесь камин, ну, не имеет смысла никакого, вот. Что мы здесь использовали, помимо каминной топки Invicta, ну, чтобы вы понимали, наверное, это лидер каминных топок вообще, наверное, в Европе, как минимум. То есть то, что есть на рынке, это все содрано на самом деле с Invicta. То есть Invicta придумывает, все остальные сдирают. Но так как мы делаем все один раз и не повторяемся, то есть вот такой камин получился у нас. Что мы здесь использовали по поводу облицовки самой топки, то есть стандартный наш УМК дымоход миллиметровый, здесь выход диаметра дымохода 200, мы используем только УМК, просто чтобы вот чуть-чуть понимали люди, УМКшный дымоход это специализированный дымоход. То есть это дымоход, который подходит для твердотопливных отопительных приборов. То есть на рынке, вот в Ростовской области, да и везде полным-полно дымоходов разных. Но они все не подходят по СНИПам, по ГОСТам, то есть они рассчитаны на газовые котлы, там, ну непонятно на что. То есть вот УМКшный дымоход миллиметровый, нержавейка, миллиметр 0,5, это конкретно для твердотопливных котлов. То есть брикетами там можно топить дровами, углем, к сожалению, камины не топятся, но я вам скажу, КПД у этой каминной топки на все это помещение за глаза. То есть плюс тут еще конвекционный короб сделан из Промосила. Кто не знает, Промосил это компания, которая делает огнезащитные материалы, то есть это силикат кальция. Материал, который потом отделывается легко и просто, то есть наносится потом декоративная штукатурка, то есть делайте что хотите с ним. Собрали его, поставили конвекционные решетки и делаете что хотите. То есть сюда в принципе можно и поставить, повесить телевизор, если есть желание, потому что Промосил температуру держит до 1500 градусов, то есть соответственно короб этот конвекционный, он будет теплый, но совсем чуть-чуть. Поэтому как бы оценивайте, ставьте лайки. До свидания, увидимся еще на канале.